Ты сейчас видишь то, что ты думаешь. Это карьер. А вон там вон дорога. А вон там вообще дорога. Вон как раз спускаешься туда. Ну, вон там, если туда подняться, то вот видишь дорогу, а вон там вон как будто лестники, да ведь, Костян? А тебе говорю я, Ваня Акаев. И тут очень страшно, поверь мне. Поверь мне, Костян. А тебе говорю, как я, Ваня. Значит, идем дальше. Так. А там вообще красота, Костян, я тебе говорю. Тут вообще поинтересней, Костян. Костян. Ты сейчас видишь самый высший карьер в мире. Костян, поверь мне. Тебе должно надо поверить, но ты реально видишь сам этот карьер. Тут есть куча дороги, Костян. Поверь мне. Я тебе говорю, я, Ваня Акатьев. Я около карьера, видишь? Я же даже тебя развернул. Уху! Так что есть карьер. А тут глыбы. А там вот внизу еще сильнее. Вот тут сгибы. Супер. Костян, тут вообще реально. Вон там вон дорога. Супер. Костян. Это надо видеть. Я тебе говорю, я, Ваня Акатьев, и только я. Мама уже видела с Вовой. Так что это все супер. О, машинка едет, я тебя сниму. Так что, Костян, это просто надо тебе видеть. Поверь мне. А здесь вот только... Вот если вниз еще спуститься, вот там полная фигня. Ну, тут не фигня, а нормально все. Вот тут какая-то дорога. Если туда спуститься, ну, правда, я там увижу, но не так, не совсем. Вот там, короче, идет дорога, спуск. Вот такой вот. Вот видишь, там, короче, спуск. А вот тут вот красота какая. Ладно, Косян, пойду я. С тобой был Ваня Акатьев и карьер с тобой. Попрощайся. Пока, пока. Пока, карьер.